Ну, так я же говорю, так и а вот а вы все... что. А что мы уважаем вашу работу, у нас есть своя работа. Вы то, хотите, что чтобы тебя... меня уволили? Алло, ну, мы просто получаем. Там есть его, который... Там на лице лежит. I all the Выйдите, пожалуйста. Ну, выйдите, подождите, не ну, расстрелуем. Пожалуйста, пожалуйста. Не ну, выйдите, пожалуйста. Я просил Ну, не понимаете, что меня уволят. Если будете продолжать, У вас так уволят. Вас еще, вас Давайте, выйдите. Вы все. Я вам когда вот там, стойте, снимайте, все сидите. Вот ну, вы зараз сведомы, прожгуджаете с румейской тьяностью. Ну, я не знаю, ну, при чем здесь я? Я сказал, вот, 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 начальника садя. Как? Вы да. Разумеется, что все будут подавать на, на хозяйку, а на вас? Ну, чтобы самый выбор из бюджета, что там есть, где? Все, давайте. Зараз данный у нас. Все. Что ты стоишь ебальником? Я вот, и а да. вот так. Что вы делаете? Знаешь, вы что делаете? Вы что, с ума сошли? Берите руку да. с вами. Что вы делаете? Ау, вы даете себя что то чтобы делать. Тань. Так, блядь, а ну нахуй, вы же на их звезды! Я что, вот, вот он с ним, короче? Ты слышишь? Он мне угрожает, он вот что это... меня посадит. Вот ты чуешь, блядь, что я тебе говорю? Вы вот это видите? Вы даете себя что то в том, чтобы сейчас... Верби, вот блядь, что вы делаете в конце Берби. концов? Ребят, помочь не хотите? Или вы тоже хотите сесть за них? Выводы, блядь. А что ты? Вы? Валик, вы же не, блядь, и тот быстрый! раз. Валик, Отойди, стой, Стойте, секунду, отпусти секунду, постойте. Секунду, посмотрите, успокойтесь. Снимай. Снимай. Только что Вас тронять, отобравши у мене всю достовірність, і ще 15 хвилин да. не давал мені роботи. Це да, кримінальне э, отв'яз. Значить, це моя частна власність. Ти не маєш права сюди зайти. Я ще раз говорю, що ти не маєш права сюди зайти. Е-е, їх, блядь, нахуй. Валіть, ти можеш вивести їх нахуй. Можете наскрізь, пожалуйста. Я не снимаю уже. Стачить ще раз повторюю, ти зайшов на мою частну власність. Нахуй звідси. У вас на частной собственности зажжем внутреннее распространение, которому газовый, что съемка фото видео запрещена. Съемка и нет... видео я хозяйка, я тебе, блядь, розказую, якщо ты не можешь понять. же не наш. Ну, попробуйте спокойно объяснить ваши хозяйства.

Пожалуйста. Пожалуйста. А здесь пожалуйста, да? А тут уже? Нас только что матами. А здесь пожалуйста. Не снимайте. Да? Ничего. Что? Не снимайте. Мы уже не на вашей территории. Не снимайте. Мы уже не на вашей территории. В чем Хорошо. проблема? Не снимайте. Все. Вот. Вау, Что? Что вы делаете? Что, вы, что вы делаете? Что вы делаете? Значит, пусть не снимает! Кто вам давал руку? Правую руку. Палік не дай йому виїхати ще. Ми приїхали на зйомку знімати пожежу. У нас напала охорона коректор, мала камера, мікрофон на купичку програли, забрали мікрофон. Ми прийшли, почали знімати тут пожежу. Ми навіть не заходили безпосередньо на територію, стояли ось в межах цього паркану. Ось охоронець нам закривав постійно камеру, не давав нам знімати, працювати. Ми його просили неодноразово, щоб він перестав це робити. На територію він нас також не пускав. Через деякий час вийшла хазяйка і назвав Дорофеєвна, не знаєте. Ось вийшла, навіть не вийшла, прибігла. Дуже просила свого охоронця, який нам надавав працювати, щоб вона нас ну нетензурно просила, щоб вона щоб він нас побив, відібрав у нас всю техніку, щоб він собі не пускав, не дозволяв нам знімати, що, мовляв, він бездія нічого не робить. Ось вона вдарила нашого оператора, пошарпала її, порвала в нас мікрофон, базу, ну, шнур від бази мікрофону. Порвала, забрала цей мікрофон. Охоронець намагався забрати в мене посвідчення журналістське, Зрештою так вдалося, але останнього все одно забрав. Ну і там приїхав ще ось один чолов'яга на ось цьому автомобілі, без номерів. До речі, прошу вас теж звернути на це увагу. Він заспокоював тут усіх, працював вже ну, більш спокійно просив нас не. Не знімати, але зрештою все одно. Збитки завдані, з діяльності перешкоджають. Вони кажуть, що це приватна територія, що тут заборонено знімати, тому менше жодного внутрішнього розпорядження не показали нічого немає. Ну, все так коротко.